Для тех, у кого механика со сцеплением, случается вот такая штука. Слушайте внимательно. Неприятный хруст. Облазил и смазал всю педаль. Дело оказалось не здесь, оказалось под капотом. Ну, собственно, все-таки, чтобы подобраться, пришлось снять корпус двигателя, фильтра. И, собственно, причина оказалась вон в том. Вот он, пальцем я показываю. Видно? Не видно. Вот он, палец. Выжимной диск сцепления. Ну-ка, нажми еще. Да, не диск, а цилиндр сцепления скрипит. Все, его либо под замену, либо ожидайте поломки серьезной. Надави.